Всем привет! Принесли мне на ремонт вот такие коробочки. Это блок контроля температуры, влажности и СО2. Вот это где-то оборудование, не знаю, где-то стоит такое оборудование. Вот название. В общем, принесли мне один такой, у них много таких поломанных, сказали мне 8 штук, нате вам один, принесли блок на ремонт, и датчики к ним идут, тут углекислотные, температура и влажность сразу в этом. И принесли на ремонт. Что я начал разбирать, посмотрел, там отмеговский микроконтроллер, то есть, ну, интересно, аккуратненько собрано все. По-простому, по-китайски, ну, нормально. То есть, посмотрел, вроде все надежно, сгоревшего ничего, ну, подвел напряжение не от этого источника, а от своего. То есть, все, питание пошло, все хорошо, питание пошло, но что-то экран не показывает. Я любитель играться по кнопкам. Сейчас он покажет, кстати. Я просто датчик отключен, показывает. Ну, показания он не показывает, не будет показывать, потому что датчик отключен. Вот. И получается, какая фишка была с ним. Вот, сейчас я повторю этот номер. Вот смотрите, выключил, включаешь. И он мигнул, и все, и ничего нету. Ну, то есть, вот у них эта причина. Говорит, мигает, и все, и ничего не показывает. Ну, просто они забыли или не знали, не умели своими приборами. Я первый раз вообще такое вижу, но я, в принципе, разобрался за минуту. То есть, нужно немножко секунду удерживать, вот, секунду удерживать, и все, и показания включились. И теперь вы из розетки всовываешь, то есть, он запоминает предыдущие показания, и уже будет все время включаться. То есть, в принципе, вот и весь ремонт. То есть, он запомнил, в каком режиме это, наверное, если от аккумулятора питается, то есть, чтобы для экономии энергии. Вот. А у него таких 8 штук. Ну, я ему позвонил, пока еще датчики я на данный момент не смотрел, может, сниму еще по этим датчикам видео. Вот они на разъемчике на таком интересном, вот соединяются, и там датчик. Ну, я догадываюсь, почему не показывают, потому что сгорела микросхема, та, что влажность и температуру. Тут две микросхемы, одна СО2, а другая влажность и температуру. То есть, два датчика встроенных. То есть, один универсальный, и то показывает. И как раз и вылетел. Я думаю, что можно заменить будет. Вот. И вот все так. Я ему позвонил, хозяину, говорю, так и так. Говорю, вы вообще ими пользоваться? Инструкция у вас есть, там, так, не грубо. Он говорит, вроде бы, да, все это. Говорю, тогда, попробуйте просто удерживать кнопку Power и это. Говорит, сейчас я перезвоню, пробует, один датчик попробовал, второй. Говорит, я два подряд попробовал, все включилось, такой счастливый звонит, представьте. Вот это супер ремонт, дистанционный ремонт, понимаете, люди просто, не в обиду. Но бывает такое, бывает, то есть, что инструкции нету, либо затерялось, и оно было включено, привыкли, так, может, год работало, а тут кто-то там выключил случайно, чуть больше удержал там на Power, и все, и оно уже перестало работать, и они подумали, может, что неисправно, а может быть, это оборудование там, закупили у кого-то, не знаю, для чего это вообще. Именно и температура, и СО2, и что они контролируют, то есть, без понятия. Но факт то, что эти модули все оказались рабочими. То есть, человек счастливый от счастья. Просто, мне приятно, конечно, когда люди счастливые. То есть, я, собственно, ничего не сделал, просто раскрыл секрет, как пользоваться. Просто нужно удерживать, вот, кнопка Power, просто удерживать, и все. Вот, и показывает изображение, и не показывает. Вот эта кнопочка. Вот, поэтому дальше сниму видео по датчику. Вот. Так что всем удачи, приятных ремонтов, чтобы все у вас было легко. Всем удачи, пока. Подписывайтесь на канал.